Александр Сергеевич Пушкин. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главой непокорный Александрийского столпа. Нет, без я не умру. Душа в заветной лире мой прах переживет и тлений убежит. И славен буду я, доколь в подлунном мире жив будет хоть один пир. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой, и назовет меня всяк сущий в ней язык, и гордый внук славян, и фин, и ныне дикой, тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что, чувствуя добрые я лиры пробуждал, что в мой жестокий век вославил я свободу и милость падшим призывал. Веленью Божию, у музы, будь послушным, обиды не страшась, не требуя венца, хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспаривай глупца. Пока свободою гори, пока сердца для чести жив, мой друг, отчизне посвятив души прекрасный порыв. Александр Сергеевич Пушкин.